Дорогие граждане, хочу обратиться к вам с предложением обсудить тяжелую ситуацию, сложившуюся на дорогах нашей страны, где в ДТП за последнее время погибло более 10 человек. Статистика показывает, что в основном участникам ДТП становятся молодые люди абхазской национальности, возраст которых не превышает 21 года. Аварии со смертельным исходом происходят в основном по республиканской трассе и в большинстве своих случаев в зимнее время года. Подведя статистические данные за последние 5 лет с ДТП со смертельным исходом, и конечные цифры ужасают. И из года в год практически не меняются. Последний период ДТП погибло, послевоенный период, 1182 человека и ранено 4637 человек. Причины ДТП – это зачастую несоблюдение скоростного режима и вождение в нетрезвом состоянии, что стало бичем нашего общества. Общество обязано подвергать критике работы правоохранительных органов, но милиция не может эффективно осуществлять свои обязанности по обеспечению безопасности дорожного движения без понимания со стороны общества сути проблемы. Давайте приведем пример неосознанного поведения родителей, покупающих своим детям дорогостоящие автотранспортные средства с большими объемами двигателей, что является фактором огромного риска для неопытного водителя и большим соблазном превысить скорость, так как такие автомобили способны разогнать до 100 км в час за считанные секунды. Зачастую жертвами аварий становятся категории лиц, уверенные в своей безнаказанности, которых не пугают установленные административным кодексом штрафные санкции. Когда сотрудники милиции привлекают их к ответственности, выявляя факты правонарушения, они сталкиваются с многочисленными возмущениями с их стороны и со стороны их родственников. К правоохранителям поступает множество звонков с просьбами и требованием не задерживать нарушителей правил движения и не применять к ним штрафные санкции. Сотрудники дорожно-патрульных служб изо дня в день сталкиваются с хамским поведением со стороны водителей, со злостным неподчинением, а зачастую с применением насилия в отношении представителей власти, при исполнении, в чем мы могли убедиться, став свидетелями недавних событий. Молодых людей, ставших жертвами последних аварий, неоднократно предупреждали и привлекали к административной ответственности за систематическое нарушение правил дорожного движения, арестовывали их транспортные средства и выдворяли на штрафстоянки отделений милиции, обращали неоднократно внимание их родителей на данный факт. Однако, к сожалению, это не возымело никаких действий. Погибшим молодым людям было от 18 до 21 года. Это очень сложный переходный возраст, в период, который формируется личность, а когда в молодом человеке присутствует дух противоречия и юношеский максимализм. В этом возрасте молодые люди, отходя от родительской опеки, и хотят поучаствовать себя независимыми взрослыми, доказать себе окружающим свою состоятельность, самоутвердиться, совершая необдуманные поступки, в том числе превышая скорость на мощных дорогостоящих автомобилях. К сожалению, многие родители не придают этому должного значения, и это приводит к ужасающим последствиям. Сколько искалеченных судеб и семейных трагедий можно было бы избежать, проявляя сознательность. Из раза в раз мы сталкиваемся с нарушением закона, и для нас, к сожалению, это стало нормой. Каждые выходные свадебные кортежи, управляя неопытными молодыми водителями, превышают скорость. Приведу пример. Когда я ехал вчера со стороны Гудауты в сторону Гагры, в пути следования в районе Гудауты меня на огромной скорости обогнала машина марки «Мерседес», которая была остановлена на офицерском посту. В автомашине находились молодые люди, старшему из которых было 20 лет, а младшему около 16. Мне интересно, о чем думали их родители, позволяя детям управлять настолько быстро автомашиной и в таком молодом возрасте. Наше старшее поколение, какой пример они предлагают, садясь за руль в нетрезвом состоянии сами, после свадебных торжеств. Не они ли потом сокрушаются после очередного ДТП, будут критиковать нашу работу милиции, ссылаясь на их неэффективность? Где их несознательность и ответственность за младшее поколение? Предлагаю проявить сознательность и начать с себя. Особенно это касается наших госслужащих, которые должны быть образцом исполнения законов. Подумать о своей безопасности и о безопасности окружающих. Выполнять элементарные правила личной безопасности. Начать пристегиваться за рулем. Не садиться за руль в нетрезвом состоянии. Реагировать на пьяных водителей. Принимать меры реагирования. Даже если они вам не знакомы, пытаясь уговорить водителя не садиться за руль в состоянии опьянения, сообщать правоохранительные органы. Не забывать о том, что вы дали жизнь своим детям и несете за них ответственность. Созрела необходимость реагирования на происходящее сегодня, чтобы завтра не было поздно. Можно поменять министра, начальников управления, но это не решит все проблемы. Надо понимать ее суть. Без принципиального подхода к своим должностным обязанностям мы не сможем бороться с ней. Приведу пример. Когда недавно работы на рейдовых профилактических мероприятиях начальник поста проигнорировал пьяного водителя. На вопрос мой, почему так поступил, опустил голову и пояснил, что тот являлся его соседом, ему, видите ли, неудобно было это сделать.
С такими кадрами нельзя работать. Это расцениваю как предательство. Это устаревшая лжемораль изжила себя. Она приводит к трагедиям. Повсеместно мы сталкиваемся с теми, что сотрудники ТБС облагают водителями данью, берут взятки, совершают должностные преступления. Мы открыто говорим об этих проблемах и ничего не скрываем. Взываем об этих проблемах, в том числе и к обществу. Таких сотрудников необходимо менять. Они испорчены и не способны принести благо обществу. Они не уважают ни себя, ни окружающих. Это не значит, что мы намерены сидеть сложа руки. Нами проводится огромная работа по реформированию системы, и это все при нашем скудном финансировании. Мы четко представляем себе намеченный путь, по которому мы намерены поменять ситуацию. Мы изучаем положительный опыт иностранных государств и пытаемся реализовать его на практике. Во многих европейских странах санкции за нарушение норм административного права намного жестче, чем в нашей республике. Дорожно-патрульная служба – это один из инструментов правоохранительной системы, на который мы сегодня должны будем делать ставку. Служба, на которую возложены важнейшие задачи профилактики правонарушений в городах, районах, протоколирования ДТП, розыск, скрывший с места аварии, технический контроль за уличным движением, осуществляем посредством контроля скорости движения. Но нашим гражданам необходимо понимать, что работа милиции не строится только на работе дорожных служб, но и заключается в других служб и ведомств. Мы не можем позволить себе парализовать работу милиции, привлекая к осуществлению безопасности дорожного движения все службы. Это неминуемо может привести к параличу всей правоохранительной системы. В республике остро стоит проблема наркомании. По статистике 80% всех преступлений совершается наркозависимыми людьми. В обществе остро стоит проблема преступной идеологии, навязанной абхазскому народу, когда понятие становится регулятором общественных и межличностных отношений, когда на преступный элемент возлагается роль судьи. Образ молодого, спортивного, целеустремленного абхазского парня замечен псевдоромантическим образом, исключительно обросшего наркоманом с блатными понятиями. Стоит уже задуматься, кем навязано данное мышление, несет ли себе оно особую цель нанести удар по нашей национальной безопасности. Недавно руководство МВД и я лично встречался с представителями молодежи в АГУ. Молодежь не на шутку обеспокоена положением дел в Абхазии. Это прогрессивные молодые ребята, которые хотят перемен к лучшему. Милиция – это не вражеская структура иностранного государства, это такие же члены нашего общества, его средств, которые много разных людей. Но мы должны понимать, что сегодня наша задача привлечь в нее молодых, патриотичных, настроенных людей, которые способны и готовы противостоять преступности. Они должны почувствовать защиту своего государства, они должны быть обеспечены средствами, чтобы выполнять свои обязанности профессионально и качественно. Без технического оснащения, достойной заработной платы мы не сможем ничего изменить, мы не волшебники. В районных отделениях нет зачастую даже мебели, не говоря уже о компьютерах, автотранспортных средствах. Остро стоит вопрос по многим направлениям. На всю республику у нас пока 2 только алкотестера. Вдумайтесь в эту цифру. Я уже не говорю о системах видеофиксации и устройствах, измеряющих скорость движения. Как на министра внутренних дел, на меня возложена огромная ответственность, в системе назрели изменения, нормы закона требуют пересмотра. В связи с чем я предлагаю, и сегодня мы будем выходить в администрацию президента с предложениями. Они примерно такого характера будут. Ввести лицензию на управление транспортного средства, ограничить возраст получения водительской лицензии, водительского удостоверения до 20 лет. Считаю, что это необходимо сделать в кратчайшие сроки. Минимум 20 лет. Обеспечить поэтапный доступ к управлению транспортных средств для неопытных водителей, стаж менее 2 лет. Запрет вождения в ночное время суток тех людям, которые находятся на испытательном сроке. Запрет перевозки более 1 пассажира. И дополнительно еще несколько предложений. Также предлагаю создать экспертную комиссию по мониторингу и анализу происшествий на современно принятых решений по исправлению проблемных участков, влияющих на безопасность дорожного движения. Анализ мест, на которых происходит большое количество аварий. Анализ нарушений, приводящих к аварийному исходу. Мониторинг и анализ наличия проблемных мест дорожной инфраструктуры. Плохой обзор, неправильная установка знаков, отсутствие зеркал, отсутствие знаков и разных дорожных знаков. Установить республиканское ограничение скоростного режима между городами до 90 км в час, а в зонах с плотным пешеходным движением до 30, а в среднем по городу до 50. Ввести систему штрафов, баллов, тяжести нарушений и инцидентов, которые направлены на стимуляцию часто нарушаемых водителями. Ввести прогрессивный налог на объем двигателя, это очень важно, легкого, так для стимуляции уменьшения количества скоростного легкового автотранспорта.
Вести строгий надзор за управлением без государственно регистрированных номеров, установку такого на штрафстоянку. Вести строгий надзор за управлением без использования ремней безопасности. Серьезное ограничение предлагаю, еще раз, как я говорил выше, это чтобы коснулось молодых людей, которые находятся в возрасте от 18 до 20 лет. По статистике проблема именно здесь. Я хотел бы просить, чтобы хотя бы в течение 2015 года эти ограничения вступили в силу. Хотя бы в течение 1 года. Потом бы мы могли бы анализировать дальнейшие наши действия. Дальше. Увеличить срок учебы в автошколах. Пока длится испытательный срок, а это выше 20 лет. Срок водителя ограничить правом управления автомобилем с немощным двигателем. Установить в наиболее опасных местах искусственное препятствие, так называемые лежачие полицейские. Отменить привилегии удостоверений практически всех служб. Внести изменения в дополнение закона о статусе военнослужащих, которые послужат примером положительного воздействия на сознание водителей, участвующих в дорожном движении. Установить по всей трассе камеры фото- и видеофиксации. Ужесточить и взять на себя контроль за обучением и выдачей водительских удостоверений. Ужесточить проверку технического состояния автомобиля старше 5 лет. Использовать социальную рекламу в целях пропаганды соблюдения правил дорожного движения. Утвердить правила задержания транспортных средств и их средства на штрафстоянку. Ввести в образовательных учреждениях страны правила безопасного поведения на дорогах, воспитание правильного поведения подрастающих поколений, обеспечить неукоснительное соблюдение ими последующим действию законодательства в области обеспечения безопасности движения. Создать единую базу данных по нарушениям. Сотрудники не в состоянии узнать, нарушал ли задержанный ранее и что он нарушал. Совместно с разными министерствами транспорта и связи следить за информационной структурой на дорогах. Можно выделить следующие основные функции дорожного ведомства. Разработать концепцию, статистический учет, анализ аварийности на дорогах. Оценка безопасности транспортных средств, ведение статистики дорожного движения, организация медицинской помощи на дорогах и многое другое. Я считаю, что нам нужно более серьезные меры предпринимать. Это мое предложение. Наверное, оно будет обсуждаться дальше в администрации президента. Мы уже предварительно тоже проговаривали с руководством. Будет, конечно же, обсуждаться и в парламенте нашей республики. Я хочу попросить у нашего государства, у нашего парламента хотя бы год. Год для того, чтобы мы провели. Это не эксперимент. Хочу еще раз вас всех уверить, что по статистике примерно такие с летальным исходом аварии происходят именно в таком возрасте. Если мы сможем так сделать, что молодые люди в этом возрасте смогут более качественно сдавать экзамены, уже после того, как они отслужили в армии, да, хотя, еще раз хочу повторить, немногие служат в армии, то тогда они перерастут этот возраст, они перейдут этот рубеж. Проблема еще в чем состоит? Камеры видеофиксации не поставишь каждые 2-3 километра, именно видеофиксации скоростного режима. Поэтому, конечно, мы должны их устанавливать. В основной своей функции они не остановят нарушителя, не остановят человека, который едет со скоростью 150-200 км в час. Но если он, это комплекс, то есть он один, конечно, одно направление, оно не сыграет, оно только в комплексе может сыграть. Это один из комплексов, который работает во всем мире. Вот еще раз хочу вам доложить о том, что мы изучили за последние недели опыт стран многих государств. Вот, откройте Японию, откройте Европейский Союз. У них правила ужесточения намного выше, хотя у них стоят правила и видеофиксации, и система патрульных машин у них работает намного, оснащения они намного больше. Вот посмотрите просто, какие серьезные у них ограничения. Мы можем сегодня вывести всех на улицу и сделать так, чтобы они все стояли по трассе, по республиканской трассе. Но мы провалим работу по другим направлениям. Каждый должен заниматься своим делом. Я понимаю, что это самая сложная сегодня задача. И мы обязательно улучшим и улучшаем работу именно по выходным дням. Проблема в том, что даже когда при летальном исходе человек привлекается к уголовной ответственности, то через какое-то время суд пересматривает это решение
и он оказывается опять дома. То есть там уже, вы знаете, недавно был такой тоже случай, я сейчас не могу назвать конкретно фамилию, данные, мы должны это тоже выяснить, где в суде потерпевшая сторона просила не привлекать к ответственности, так как мы договорились сами. Такие случаи у нас тоже очень часто бывают. То есть люди договариваются сами, вот такой исход тоже бывает, и он бывает очень часто. По второму вопросу, вы знаете, сегодня очень много разных в интернете роликов, где молодые ребята на дорогих машинах, на очень мощных машинах, объем, который составляет 6,3, а это очень мощные машины, покупают им родители, покупают им матеря, которые зарабатывают деньги, занимаются коммерцией. Здесь некоторых я знаю, читаю комментарии разные, занимаются мебелью, занимаются другими. И потом они тоже возмущаются, а почему мы задерживаем эти машины? А парень, даже можно эти ролики в интернете увидеть, он крутит машину в новом Афоне, там, где написано «Музей боевой славы», вокруг ходят люди, вокруг ходят отдыхающие, и он этим гордится, что у него такая мощная машина. Он гордится о том, что у него есть такая возможность. И комментарии молодежи нашей, они приводят к тому, что ему в этом плане помогают. Вы, наверное, видели, оказывается, это в прошлом году было, где машина наша дорожно-патрульной службы была поставлена на ремонт, и те ребята, которые ее ремонтировали, двигатель ремонтировали, мы тогда заключили договор, они для того, чтобы проверить состояние выполненной работы, выехали на дорогу. Машина была вся обрисована, все как полагается, они выехали на дорогу и сняли такой ролик, где вокруг этой машины крутится другая машина, делают такие пируэты вокруг. При этом сняли это все третий снимал это все на видео и выложил это в сеть. И я когда увидел утром выходного дня этот ролик, я пришел в ярость. Я представил такое, что наш сотрудник не отреагировал на такого рода действия. Мы когда начали разбираться с этим делом, оказалось так, как я вам сейчас только что рассказал. Это нормально. И они выложили это в сеть, и ставят лайки, и молодец, мол, так и надо было сделать. Вот такая обстановка в этом плане тоже происходит. То есть здесь мы должны обязательно подойти комплексно. Я почему здесь упомянул и хотел бы упомянуть именно Министерство транспорта. Они обязательно должны включиться в эту работу. При разработке правил дорожного движения они должны нам помочь в этом плане. У нас фактически мы должны соблюдать и смотреть за исполнением правил дорожного движения на местах уже, при потоке машин, когда они передвигаются. Но нам никто не помогает, никто не изучает вообще проблему. Мы не можем этим заниматься, проблемой самой, почему это происходит. То есть не проведено было ни одно совещание в этом плане. И мы обязательно должны разобраться на самом деле, почему это так. Я был в Новом Афоне недавно, после того, как случилась авария, где молодой парень врезался в дерево и погиб на месте по фамилии Смыр. Я приехал, мы собрались, где был и мэр, и общественность Нового Афона была. Единственное, к чему мы пришли, это то, чтобы на выходные ставить машину патрульную по трассе. И второе, конечно же, это положить лежачие полицейские. Вот к чему мы смогли только прийти. Разные формы, разные способы мы пересмотрели. Другой возможности мы не нашли. Каким образом нам останавливать этих людей? То есть он отъезжает от машины, я пример вам привел, то, что я лично сам видел. И он нажимает на газ и улетает с огромной скоростью. Родители этого не знают. А если бы эти ребята, не дай бог, погибли бы? Вот эти ребята, которые подняли под 200 скорость, это молодые люди, 19-20 лет им было. Мне даже показалось на вид, что им меньше было. И вот так происходит практически везде и постоянно. Мы смогли немножко улучшить ситуацию здесь в городе. Работают практически на износ ребята, хотя очень сложно все идет, но как-то выкладываем. Хочу вам тоже еще рассказать, что говорил выше, пришла
пришло большое количество молодых ребят, и вы их работу сегодня тоже увидите. Они будут расклеивать наклейки, призывать своих молодых ребят в том, чтобы соблюдали правила дорожного движения. Но я прекрасно понимаю, что следить за всеми этими делами должна милиция. Должна служба, та, которая должна и обязана этим заниматься. Другого как наказания нету. Другого нету. Другой формы никто еще не придумал. Поэтому я хотел бы, вот чтобы мы вложили это, потому что выхода другого нет, фантастики не будет у нас. Ограничить движение, вождения молодыми людьми в возрасте от 18, кто-то предлагает и до 25 лет, кто-то предлагает до 22 лет. Но я понимаю о том, что вот здесь тоже вы говорили, что им нужно служить в армии, что по идее они... Но давайте и посмотрим, вот в этом году у нас и статистика не меняется из года в год. Она плюс-минус 5 человек. Вот статистика примерно она на одном и том же уровне.